сегодня решили уже поставить новый новый бетонный завод ну я думаю что для севера нашей области ну, это первый завод такого масштаба ближайших 100, 150 километров ни в Индийском области ни в Одесском области нету такого завода. бетона сколько времени монтили ну, где-то месяца мы купили мы в декабре перевозки все ну вот уже практически полгода мы уже закончили как раз тогда, когда уже есть как бы объем нормальный. До этого, для этого завода, в принципе, и не был как-то объема для того, чтобы установить такой завод в Севере. Не было работы. Поскольку Сейчас появилась. Поскольку появилась работа, благодаря вам. И вот, вот сегодня у нас как значит, стоимость самого оборудования 26 миллионов плюс доставка и полный комплект дорожных предприятий, чтобы работал в севере, она должна быть где-то около 100 миллионов. вот туда ходит и техника, там вся техника, завод без техники работает. Это транспорт, за счет предприятие нашего. огромная. Скажите, а какая мощность? 165 тонн в час. 165 тонн час. А если это перевести необходимость Какое количество на километр дороги. Вот по такой то, то дорогу, которую мы сегодня балта коды. где-то в районе до километра в день. А километр Питра. в день, да. А вот завод, который вот был вот сзади, если вы видите, старый, а, вот было стало, может, да. А, а да, да, вот, да, да было, да да. да? да. Она, она производительность 30 тонн сейчас. Это 160 Скажите, а Какая технология? Чей завод? Завод Кременчуг, но они делают с немцами. Электроника, часть итальянская, часть немецкая, а сам оборудование, ну, сам э, каркас делает крем Кременчугский. Ну, оттуда покупают и в Европу, но, ну, как бы, довольно известные э, заводы, они давно делают э, оборудование. Ну, в чем хороший этот завод, что он делает асфальты всех типов? Самое главное, он произведен в Украине, в да, да. украинском предприятии. Куплен украинским предприятием, которое ремонтирует украинские дороги, на да, из... котором работают украинские граждане. А сколько людей на заводе Ну на заводе будут работать где-то, ну в целом предприятие ну где-то около 100 человек. Зарплаты. Ну, заплаты, ну, неплохие. У нас, ну, поскольку есть работа. Ну, никак не может быть э, Зарплаты Ну, вы, Выше, чем в государственном секторе, да. потому что облако, людей из, от них приманить нельзя. Наоборот, получается. Сколько средняя зарплата у людей, которые будут на, заводе? Ну, 15-16. 15-16 тысяч денег. При нормальной работе. И это люди, а люди работают местными. Местные. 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 Ни местные. одного у нас нету практически нет ни одного чужеземца. Ну, я. Чужеземца. <свистит> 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 Не, нам да, там да, зачем нам чужеземцы? Мы сами можем. <свистит> ну, неплохо. Но это, ну, я считаю, что это... мы сегодня весь день в поездке видим примеры того, как должно быть. Примеры, что вот это действительно это наши предприятия, которые строятся здесь, в нашей области. Поэтому могу сказать вам единственное. Еще с большей настойчивостью, мягко говоря, буду находить деньги на дорожную строительство. Я считаю, что дорожное строительство это серьезнейший двигатель экономики. Серьезнейший двигатель экономики. Чем больше денег мы будем. В дорожное строительство, кем лучше, потому что строится вот это, строятся дороги, строятся украинские предприятия. Более того, являюсь категорическим сторонником, что дороги должны строить украинские компании. Категорически. Да, брать технологии, если есть на Западе хорошие технологии, учиться как построить действительно автобаны, действительно дороги, которые будут служить длительный период времени, но украинские пути. Но мы точно в состоянии сами построить, дороги. чтобы украинские люди получали зарплату, налоги, которые шли в украинский бюджет, наш пенсионный фонд и все остальное. Вам только в добрый путь и спасибо, что... ваша поддержка, думаю, еще будем развиваться дальше. Это, ну, это можете в этом да. можете не сомневаться. Я уже, я уже работаю, как бы, если бы не было вот, перспективы, конечно, я бы не пошел бы на такое и не сделал бы, как бы ну, такое вложение. Я как ну, рассчитываю на то, что я вижу. Что... Ну вы же видите, как в этом году мы пошли вперед а, с точки зрения. Мы посмотрели а, я уже говорил, что... Одной из таких основных задач, которые ставил президент, это дорожное строительство. Если в прошлом году за весь год мы сделали 127 километров, в этом году у нас запланировано 344 километра. И я уверен, что эти 344 километра мы сделаем. Я ехал, когда ехал рано утром, выехали специально, чуть раньше выехал, остановились на подъеме на 400 Километр. 7 километров дороги не было такого строительства перекладывания этой трассы со времен строительства этой дороги да. полностью перекладывают грунт полтора полтора-два метра грунта перекладывают расширяют было две полосы расширяют до трех полос поэтому я считаю что это прекрасно ну супер есть традиция у да, разбиваем шахмат. Сейчас я спек. Начнем, наверное, с последнего события, да. открытие завода. Насколько это важное мероприятие, будет ли спать э, с этого завода, идти на ремонт дорог в Одесскую области? Ну, естественно, мероприятие очень важно, потому что без асфальта бетона невозможно строить дороги, как мы с вами понимаем. Поэтому была четкая необходима строительства такого завода. Одна из наших компаний строительных, которая активно строит дороги, активно работает в дорожном строительстве, приняла решение открыть такой современный завод, что приятно, хочу еще раз подчеркнуть, что этот завод, который производится в Украине, да, с использованием немецких технологий, но производится в Украине. Мощности завода достаточно большие, 165 Тон в час производства. То есть, а, этого полностью хватит для того, чтобы покрыть те потребности в дорожном строительстве, которые на сегодняшний день существуют в, а, на севере Одесского. Будут перекрывать пятишеский район, где у нас происходит дорожное строительство, поэтому плюс достаточно высокое качество этой а, асфальтно-бетонной смеси. Так как это высокое качество, естественно. Все это влияет сразу на качество дорог. Поэтому событие достаточно важно, поэтому с удовольствием приехал и вот открыли вместе этот завод. Начало своей деятельности вы начали со строительства дорог. Скажите, пожалуйста, какие дороги уже удалось завершить в детской области, какие подходят к завершению и что еще планируется, кроме нашего участка? Ну я не только свою деятельность начал. Я продолжаю свою деятельность. Дороги это то, чем я занимаюсь каждый день. Потому что помимо какого-то инспектирования и выезда на а, эти а, дороги, еще есть масса технических моментов, которые нужно решать. Ну, простая вещь. Вследствие больших темпов, которые мы набрали в строительстве дорог, у нас например, возникли проблемы с подвижным составом, с подвозом, соответствующего сырья и материалов для дорожников. Поэтому здесь нужно было взаимодействие с железной дорогой. Таких нюансов возникает каждый день достаточно большое количество мы уже построили. Мы построили 44 километра спасская вилка Вилкова. Мы построили, сдали уже 30 километров трассы Одесса-Рени. Подходит к завершению еще 42 километра трассы Одесса-Рени. На остальных участках из 139 километров начаты работы в различных стадиях. И надеюсь, ну, практически уверен, что мы ее закончим а, к концу года. Мы начали дорогу Балта-Кодема. Мы начинаем дорогу а, от маяки до Кучурган, то есть вот порядка более там 3 миллиардов гривен планируем в этом году потратить на дороги. То есть это тот приоритет, который существует в государстве, тот приоритет, который существует у президента Украины. Потому что я вам честно скажу, каждый мой визит, основные вопросы, которые есть у людей, это постройте нам дороги. То есть дороги это развитие, дороги это жизнь, это то, чем я занимался, занимаюсь и буду заниматься. Центральная районная больница, она будет центром госпитального округа? Какая? Ну там, где женщина боится, что она на дороге да, не да. уволят. У нас другая концепция подхода к формированию госпитальных округов. Мы не делаем, вот у нас есть центр госпитального округа, <со> потом <со> <со> все остальное закрываем, мы все финансируем в эту больницу. Мы оценили каждую больницу, медицинскую статистику, движение пациентов, кто куда ездит оперироваться, кто куда ездит рожать. И исходя из этого сделали концепцию. Есть районная больница, да, некоторые отделения являются неэффективными. И этому есть цифры, почему не являются неэффективными. Но ну, не может быть эффективным отделение, где делается там 220-230 операций. Я вам как хирург по первому образованию говорю, неэффективно. Врачи деквалифицированы. Но при этом там может быть эффективное другое отделение, травматология, инфекционное отделение или что-то еще. Но медицинские учреждения во всех без исключения районах будут сохранены, они могут быть перепрофилированы, исходя из того концепции, которую мы предложили. Этот округ, в который входить будет Любашовский район, туда помимо этого еще входит Любашовский, Подольский, Кодымский, Балский и Савранский район. В каждом из данных районных центров есть лечебное учреждение, которое либо будет иметь приемно-диагностическое отделение, такое современное, где могут оказать первичную, ургентную помощь. Там, в Любашовке точно будет травматология, которая будет обслуживать все эти районы, плюс близость к трассе, трассе Одессы-Киев. То есть каждое из данных отделений, каждое из этих больниц будет жить, оно будет жить эффективно. Потому что цель этой реформы в Одесской области это пациент. Любой пациент должен понимать, что ему дала эта реформа, зачем ему это нужно. Мы с вами должны это понимать. Как потенциальные пациенты, люди, которые приходят в эти больницы, мы должны четко знать, зачем это сделано, почему нам стало легче, почему нам стало лучше. В говорили о закупке оборудования и также машин скорой помощи, Peugeot, вроде как если была машина не будет Немножко подробнее про это. Какое оборудование Мы собираемся, то, что касается в программе, программе «Разумный регион», в разделе здравоохранения у меня была реализация единой диспетчерской службы всей области для скорой медицинской помощи. Это первый аспект. Он касается того, что это единая служба, все машины оборудованы трекерами. Звонок поступает в единый центр. И в зависимости от того, что видит оператор на экране, автомобиль, соответственно, отправляется как можно быстрее к месту, куда ему необходимо доехать. Это уменьшает, сокращает время, это увеличивает, сокращает расходы бензина на соответствующие. Помимо конечно, единая диспетчерская служба, нужны соответствующие нормальные автомобили скорой медицинской помощи. Но не могут УАЗы 70-х, 80-х годов адекватно обслуживать. Нам нужны машины категории класса Б. У нас есть Peugeot, есть Форда есть автомобили, которые себя же зарекомендовали, они полноприводные. Мы же пока еще все дороги не построили. Нам нужны нормальные автомобили. Очень хочется в этом году купить порядка 10 автомобилей э, такого класса класса б нормальных современных для того чтобы все это было комфортно и качественно ну невозможно все сразу все сразу купить наша потребность составляет где-то порядка 50-70 автомобилей То есть, я думаю что если мы 10 в этом году купим в следующем году что-то будем покупать мы потихонечку это все дело закроем и естественно все будет комфортно два любимых вопроса Думской что да. у нас со взлеткой и когда закончится трасса где-то. вириния мы даже готовы проиграть ящик вина. Если Вы думаете, а, за пять дней как-то ситуация изменилась? Ну Мы не полоса... мы боимся проиграть. Я, я могу вам сказать, взлетно-посадочная полоса, очень много усилий потрачено. Мои, э, мэра города там на протяжении длительного периода. Э, есть полная поддержка президента Украины, которая есть полное понимание, что необходимо построить эту полосу. Есть полное понимание, полная поддержка премьер-министра страны. Но есть ряд технических моментов, которые необходимо соблюсти. Вы одни из первых узнаете о начале строительства взлетно-посадочной полосы. По поводу трассы Одесса-Рени 139 километров, которые мы построим в этом году, я вам желаю проиграть. Мы согласны. Последний вопрос, что у нас да, с Паланкой, хватит. по крайней мере, от нас, с мостом возле Паланки? Э, ну, мост через Паланку, к сожалению, там возникли ряд технических проблем при уже установке этого моста, поэтому я думаю, что там в течение там, 10 э, на 10-15 дней, как сейчас говорит подрядчик, придется там сдвинуться, потому что нужно провести там дополнительную экспертизу. Но вследствие той дороги, которую мы построили, Временное объездное, там же проблемы не существуют. Технически мы закончим мост. Паланки, как обещали. Что, когда, как обещали? Но в этом году он точно будет закончен. Мы хотели его закончить 10 сентября. Но это строительство, там есть грунты, которые там, возникла проблема с этими грунтами. Нам что нужно сделать? Нам нужно построить обязательно 10 сентября, сдать и 12 сентября начать его ремонтировать. Там же проблемы у нас не существует не существует. Я хочу напомнить, что этот мост не ремонтировался очень длительный период времени. Еще я хочу напомнить, что когда его начали ремонтировать, то почему-то решили, что его можно просто закрыть и не позаботиться о том, что людям как-то нужно есть. И в феврале месяц, это вот там, конец января, начало февраля, это была проблема, с которой я уже столкнулся. О том, что просто у нас идет катастрофа. Но я как обещал, мы эту дорогу построили. Короткие сроки, катастрофу предотвратили, и мост мы построили, и трассу Одесса ли не построили. Не спорьте просто в следующий раз. Не опрометчиво. Что По жилья для врачей. Слышали о том, что будут квартиры, комнаты и так далее. Немножко вот по про это. Естественно, для того, чтобы а, этот вопрос касается не только жилья для врачей. Вопрос касается... Первое – это социально незащищенные слоев населения. И второе – это вопрос, который вот врачи, учителя, то есть вот эти категории. В Любашовке есть проект, это старая база «Меридиан». Там 55% принадлежит коммунальному предприятию, 45% принадлежит Укравтодору. Вот как сегодня мне руководители, руководство района докладывало. Все, что они хотят, они хотят забрать эти эту базу полностью на себе базу, потому что Укравтодору она не нужна, она стоит в разваленном состоянии, и сделать там соответствующее социальное жилье, отремонтировать за счет денег районного бюджета. Там получится порядка 50 квартир, которые могут быть выделены, в том числе учителям, врачам, детям-сиротам, атошникам. Ну, то есть у нас есть. Это классный проект, и я забрал все документы, я думаю, 10 лет они бьются. 10 лет они бьются и говорят, мы хотим здесь просто отдайте нам, вы этим не пользуетесь, оно разрушает, мы хотим это забрать и мы готовы даже выкупить у вас эти 45%. 10 лет меняется руководство у Крауфтадора, 10 лет они начинают по новой все начинают рассматривать, здание в это время разваливается, Учители, бе... учителя, врачи, все остальные люди без жилья. Фанте... КПД фантастическая. Собачье сердце. Мы к вам, профессоры, вот по какому -то. Так что по срокам суммам? Срокам суммам чем? Каким? Каким? Жилья вы Будете как-то помогать? Как помогать? образуйте его у Карападонки. Как как Какие ваши... ваши? Как вопрос. сроки, суммы будете ли вы как-то помогать? Проблема, которая, вас, о которой я услышал три часа назад. Я, естественно, забрал документы. Но, естественно, если я об этом говорю, естественно, я буду помогать. Я думаю, что мы в состоянии это забрать. Сумма, которую они предварительно посчитали для этих 50 квартир, это порядка там 18-20 миллионов гривен. Но для этого, естественно, нужно сделать проект. Спасибо большое, коллеги. Конечно Продолжим тоже. собрание. Спасибо.